Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football. Conditions are absolutely splendid and the folk of this town have come out in their droves for this match. Why wouldn't they? It is an ideal circumstance for what could be an ideal game. Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town and the buses have been packed, double-decker buses lining up outside. Coaches have carried thousands of away supporters here too, and all of it adds up to make a terrific, a crackling atmosphere. The match, I think, will be quite a spectacle. His play, can he finish? And he just whacks it away. Sinclair crosses. Nkunku knocks it away. And he heaves it forward. Zenit St. Petersburg get it back again. Sasa. Miti. That's a foul. Simple decision for the referee. Rincon. And Saldi. Mohamed Salah not easily shrugged off the ball. And it's Pelotti. Baselli. Going through, can he find a finish now? Plays it out to the wing. Hullet. He's through. Санкт-Петербург! Ух, как хорошо-то, а! Oh, beautifully dispatched. There was no reaching that. Beautiful. Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and that was a good example. Great contact, and the keeper had very little chance. Zenit St. Petersburg take the early advantage. And it's Pelotti. Rincon. Oh, well intercepted, really alert to the danger. Pushes it out wide. Ball's loose, who's getting there? Sinclair. Lovely feet. It's come loose. Danger averted for now. That's been won straight back. Beckham. Baselli. And it's Pelotti. And it's got through. And Saldi. Aimed in towards the centre. Brings it forward. And that's a throw. Intercepts the throw. That's well read.
Just brushed off the ball there. Oh, he's caught him there. It's a free kick. Kulu, Torino are taking a simple, modern approach here. Yeah, but I'm all for simplicity, Peter. If it works, it's good enough. The ball's come loose, and the chase is on. Gets it back. It's a loose ball. That looks a foul. Yep, referee's given it. Marcelli. Rincon. Hardly anything between the sides. It's Sosa! Big relief, it just needed better contact. It's Pelotti. Oh, it's open up. Has a swing at it. Sticks it away. Torino are level. Долбоёб пропустил, блядь. Torino are looking strong on the break. Winning the ball in midfield is one thing, but it's their clever use of counter-attacking. That's the real highlight. That has certainly made things interesting. Well, if anyone in this stadium thinks they haven't got value for money, I give up. Out in the nick of time. It's gone a long way up and away. Pullet cuts a frustrated figure right now. He just cannot get away. They're just trying to negate his influence, and it looks like whatever it takes. Alderweireld, great. Yeah, he's pulled him up for that challenge. Kulu. Bullet. And he's made sure that that won't get through. And that'll be the final action of the first half. Genuinely interesting game here. Very, very watchable. Two goals, one each. It's been a decent 45 minutes. Competitive, certainly, and a goal each. And we're already back underway here. Salah. And he's got the ball glued to his feet. Kulu plays it forward. Pull it. And he's there to hoof it away. Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending. Crowd appreciates good football all round there. Mitty. He's left his man. Pull it. Gorgeous control there. Pull it. Has a hit. Да, блядь, такой гол охуенный был бы. Aimed low and direct. Marcelli. Now it's Zaza. Zaza spreads it towards the left. He's not going to get that. Tierney. Salah. Yeah,
That intervention was very necessary. He can get that clear. And it's Zaza. Rincon. Mohamed Salah! He's got away with one there. Sinclair. Lacazette shoots! Fair attempt, just the wrong outcome. Lacazette certainly could have and should have made more of that. Ball through needs to be good here. A chance! Sinclair. Lacazette shoots! Goal! Zenit St. Petersburg! Into the lead once more. Wow, he was never going to miss from there. Well, for me, that's just pure predatory brilliance. It's not so much the finish, but the way he read the situation when nobody else was even alert to it. It's fantastic. The changes then in quick succession. Zenit St. Petersburg go into the lead. And it's Pelotti. Forward. What does he try from here? Oh, good interception. Managed to get it away. Rincon plays it out to the flank. It's a throw in. That's a good throw at all, really. He's given away possession cheaply. Lacazette. This is promising. He's got away. Mohamed Salah. Big chance. Goal. David Beckham. A two-goal cushion, and it's looking safe. Great reactions in front of goal. He just saw what was on. Our players like this fella almost have a sixth sense to get themselves in such great poaching positions. How quick-minded was that? Well, that has changed the dynamic somewhat. Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned. I'm not sure they can gather themselves. Да, ты чё, бля, ебанулся, что ли, как это так? Great strength, too strong for his opponent. Out to the left it goes. Vasily. Rincon. Well, it's normally around now that the managers think about making changes. Looks to thread it through. He's left his man, Vasily, and Saldi. Pullet, he's making a foray down the right. Pullet. Oh, really good feet from him. Kulu goes looking. Belotti. Right through the middle. Done very well to intervene. Tried to play it through. Ah, that just required a bit more oomph to reach its target.
going through, striding forward, facing goal, Mohamed Salah. Oh, that's neat. And that has been clubbed away. Has gone out. Salah. Pretty robust, but it's got the job done. A reprieve, albeit perhaps momentary. Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that. He's got away. Torino have a free kick. Beckham. That's good progress he's made on the ball. Where to next? Rincon tries to get it forward quickly. Pull it. Played out to the right. Mohamed Salah is demanding it out wide. Mohamed Salah. Crowd calling for him to shoot. Oh, looking to shoot. Yes! And surely that settles it. Like I said, Juli reaps his reward. Kept his cool whilst the defence lost their bearings. Oh, look, there's only one player who merits all the praise for that. Not only did he finish it, but his instincts for being where he was are absolutely top-notch. Да что вы делаете? So now the difference is three. Cleared without complication. And that is it. The referee has seen enough. Zenit St. Petersburg enjoy their perfect day for their victim. Ох, ни хрена.
Месси уже 30-ка, нихуя себе.
смысле, он в центре защиты может сыграть? Что, блядь? Ебать, чё нахуй?
чего ты боишься? Ваш черед запрещать героя. Осталось 5 секунд. Ваша очередь выбирать героя. Ваша очередь выбирать героя.
Ваша очередь выбирать героя. Ваш черед выбирать героя. Ваша очередь выбирать героя. Привет всем. Друзья, я спасибо за товар. Лежим в сумке. Идея. Тренировки окупились. 30 секунд до начала битвы. Алло, меня слышно? Да, слышно. Я, короче, хочу лайн поменять. Я пойду туда, где Леон. У меня квест, короче. Ну, против него. Ты заикаешься, что-то, чувак. Лайн поменять, что означает? Ну, вообще, я в сложную иду, но я, блядь, поменяю его. Туда пойду, где Леон. Потому что я не сделаю квест, если я не буду стоять с Леоном в начале. Ну, может, он на топе будет, хуй знает. Как пожелает Никс. Все не так просто. Я говорю неслышно. Истекай кровью! Так, тут Марта. А, блядь, Леон, заебись. Иду к цели. У меня одна цель. Да. Золото без смерти не бывает. Ударь, не трус. Да, блять, там у Марте надо мешать как бы. Чужие мысли так и манят. Никса. Погибли. Это ГГ, нахуй. Я не знаю, как здесь стоять. Раз ты ничего... Ну ты долбоёб, я только что, блядь, Bubble Fury спорт использовал, блядь. Ты начинаешь резать, ты дебил, блядь.
Блять, сука, Леон идет не через высасывание маны, он походу через хекс идет его. Да блять! Без шансов, я сука! Пидор. Абсолютно. Что значит без шансов? Ты, сука, играешь на коре нахуй, блять. Тут шансы, блять, от тебя зависят. Ебало, завали свое, слышишь, овца ебучая, блять. Приди и помоги нахуй тогда, посмотри. Я, блять, нахуй в харде стою, долбоёб. Помогать тебе саппорты будут. Пошел нахуй своей хардой, блять. Иди, давай, иди, стой нахуй, вызывай. Че, ебанутый, нахуй ты сюда приперся, блять. Тут будут фармить двое. Чтобы... Отходи. И что это ему дало? Тебя сейчас убьют нахуй, даун, свали отсюда. Иди на базу, хилься, блять. Блять, какой же ты аутист, ёб твою мать. Понимаю. Ну куда ты опускаешь? Блять, из-за того, что вы куру сбиваете. Куда ты опустил? Я сейчас бегаю на базу, блять. Ебать ей блок ошиная, блять. Не мог дольше подержать чуть-чуть? Да, я мудак. Я просто за Рубика не играл. Извини, все, сорян. Руны, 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 руны. Мои лапы не знают усталости. Все не так просто. Должно помочь. Я движен волей Никс. Все, заебись, квест сделал нахуй. Спасибо тебе, Джага. Да ебать, я не знаю. Не. Да похуй, это же фул хп. Похуй. Ваша верхняя башня полыхает. Thank you.
Да что происходит? Мид чистый. Дайте мне пофармить-то. Я пытаюсь догон вытарить. Я втариваю догон и иду ебать их нахуй. Я в прошлой катке 29 киллов сделал. Один хуй, я лучше вас, блядь, играю. Ваша центральная башня атакована. А вы, блядь, мешаете мне. Здание сил света укреплено. Я ушел на мид. Только шрайн выпью я, ребят. А то он меня убьет там. Пизда мне. Ваша центральная башня в огне. Блять, оставь мне фарм, мне нужен догон. Я без догона не могу их убивать еще. В соло. Что вы делаете, господи? Ты ебанутый, блядь. Слышь, нахуй. Справедливое подношение. Ебать, где ваши эсэсы, суки? Ваша центральная башня полыхает. Мои лапы не знают усталости. Пиздец, кто-нибудь хотя бы придите, убейте эту суку, что ли. Какие эсэсы? Вы не даете, блядь. Ваша центральная башня атакована. Ваша верхняя башня атакована. Стоять! Ваша верхняя башня валит. А Леон идет на... Пиздец просто. Сука. Что за дерьмо? Да ладно, блядь.
дать, блядь. Забил же, не сы. Ваша центральная башня атакована. Я говорю, не слышно. Рубик, это шаман. Подожди. Не знаю, вроде должно хватить. Здание сил тьмы укреплены. Честно, долбоёбы, блять, он на мне фармится, потому что вы не помогаете никто. Ему потому помогают, что ты даун? Нет, блять. Даун, сука, от вас три раза пришли к нему на ганг. И три раза меня убили их ними гангами. Хелпа будет? Нет, не будет, блять, никто не приходит на хелпу, вот кто я. О боже. Нормально? Да вы все трое дауны нахуй. У нас играет только Рубик и я, блять, и все. Да конечно, играйте только ты, Рубик. Остальные сосут член, блять. Верхняя башня атакована. Так, помогаем Джаде. Много-много голды снега, много. Да, блять, это хуйня, у них пик хуйня, мы их выебем, блять. Я могу убивать фантомку, например. Но, блять, мне приходится сосредотачиваться на... Да иди ты нахуй вообще, ты чмошник. Понимаешь? Но, блять, мне приходится убивать других, потому что вы, блять, файтитесь с ними. Репорт этому гандону, блять. Понимаешь, в чем разница, снайпер? У меня через 5 минут уже будет минимум киллов 10, блять, а ты будешь и дальше сосать член. А разница знаешь, что он членосос? Что ты стоишь вдвоем, я один, ему гангают, вы не помогаете никто. Ты мидер вот. Вообще, блять. Разница. Ты уровень больше всех. А он тоже ему гангают. Если они вдвоем на тебя нападают, при чем тут уровень? Не может быть, блять. Ваша верхняя башня атакована. Да вот ты хуйло, блять, ебаная, нахуй. У тебя ассасинейт есть, блять. Ты мог добить нахуй Леона. Но ты, сука, тупой хуй, даже не смотришь, блять. Ты даже не смотришь, блять. Что происходит, нахуй? Нахуй мне на долбоеба посмотреть. Ты мог убить Леона, нахуй просто ульту поставить и все, блять. А нахуй ты пошел за ним? 10% хп осталось ему, ты, блять, ебало нахуй, кривое, блять, не можешь, сука, увидеть этого даже. А я, блять, дерусь смотри, рядом с тобой, в 10 метрах, блять. Не дерись, вот тут это не рядом со мной. Вот тут это рядом со мной. Нахуй, блять. 47-я, блять, хромосома у тебя вылезла, блять. Да унёнок ебаный. Передайте, что он в репорте долбозавр, блядь. Уёбок. Как поживает Никс? Ах.
башня атакована. Да ебать, как так? А, они тут все ебать, привет. Да ну это ГГ нахуй, все, пизду, можно не играть. Ваша нижняя башня. Даже в лесу хуй пофармишь, ни одного варда, посмотрите, ребята. Ну. Ну, ни варда, ни помощи, я еще раз говорю. Джага, к нему приходит. Блять, у меня вдвоем пиздец, ни СС-а нету, сука, что? Дебил, блять, они стоят, ебать. Ну ты покупай их все по КД нахуй, пусть они у тебя в сумке лежат, блять. Фу, блять, дебил это. Сука, даун, блять. Это опять дебилозавр? Нарожают, блять, аутов, сука. Они тупые, два тупых долбоеба. Гандоны не учим. Если меня убивают без ваших СС и гангов, у меня так и будет, сука. Из нас вы дауны вдвоем, блядь. Не ебать, чтоб в лесу можно было фармить, так заебали. Не, не надо, ни вижена не надо, не надо ни гангас, ни помощи, ни СС, ничего. Да он даун, блядь, 0.6 в миду отстоял нахуй, но и что его ганга. Сам пойми, где что. Вот сам пойми, что к тебе вот отсюда идут, блядь. Справедливое. Да ты чмырь, блядь. Причем тут просвет зевса, если ко мне приходила лэрка, блядь, два раза. Ааа, блядь. Сука! Нахуй нам морду. Тупой ублюдок, причем тут зевс и лэрка. Можешь объяснить? Я сделал мне? Ебаный, сука, квест, блядь. Ай, блядь, пиздец какой-то, просто пиздец какой-то, блядь, звери нахуй ебаные. Ваша нижняя башня полыхает. Блядь, репорты этому тоже, блядь, заебали, иди тут тоже в муть, сука. Если ты фидишь больше всех ты, значит это тебе репорт, блядь, даун. Ваша нижняя башня сгорела дотла. Похуй на твои варды, они есть или нет, смысла вообще нет. Да, блядь, настреливай, долбоёб. Вот что ты бегаешь своим ебалом, щелкаешь нахуй. Настреливай, блядь. Хули ты не стреляешь по ним вообще? Да все уже, ты один остался, блядь. Мой дух вернулся в тело. У них всегда есть убийца. Я говорю, не слышно. Он тупой, блядь. Ты тупой? Где мне фармиться, чтобы купить что-то, долбоёб? Ты элементарно кнопки нажимать не умеешь. Чё тебя фармить? Ты даже вообще ничего не умеешь. Как ты вообще в доту играешь, блядь? Лицо нихуя не видно, как меня вообще блядь. Закинуло к тебе, блядь? Где я буду знать, где мне фармиться, что никого нет? Yeah.
на самом деле реально игра слита из-за снайпера, блять. Еще, блядь, пиздец, 0.7 на шамане. Ебануться. Он хотя бы что-то делает, блядь, в отличие от этого. Даунёнка, блядь, на снайпере. Сука, собрал, блядь, маску эту. Ебаный в рот. Сука, снайпер медовый 0.6. Я хуею. Ребят, без обид, я ему репорт поставлю. Они будут рады просто, они тоже поставят, потому что они долбоёбы, ты тоже к ним подходишь, блядь. Ставить мне похуй вообще, и на вас, и на ваши репорты. Пиздец просто. Если 4 человека говорят тебе, что ты говно, может стоит послушать, сука. Блядь? Пиздец. Вас за эрка убивает, блядь, при чем тут я? Да господи. Ебать ты придурок ебаный, в кого ты ультуешь, сука, животное ты конченое, блять, кто уже сдох? Сука, животное, он еще сдохший не был, он бежал, я за ним бежал, да иди нахуй, блять. Да, как вы, точно. Ебать. С кем попал, все мы играю. Чтоб у тебя пидорас. С кем попал, все мы играли. Мама твоя с пидорасом жила, что ты родился, гандон, блядь. Да иди нахуй. Здания сил тьмы укреплены. Ваша нижняя башня в огне. Возвращение убийцы. Ваша нижняя башня атакована. Я все-таки на нас пойду. От вашей нижней башни остались угольки. Никс, подожди, а там Лотар. Услышь мои мысли. Я не готов. Блять, сука, пиздец, везде просветы, везде вся хуйня. Как мне играть-то? Что мне делать-то? Блять, мы играем против Эрки, которая Аганим собирает, блять. Побыстрее. Видимо, она поняла, против каких долбоёбов играет, поэтому решила просто спушить побыстрее. Не варны нахуй, ёбаный в рот. Всё не так просто. Бегун. Всё не так просто. Бегун. Анс! Короче, Никс, не лезь нахер туда, пизда. Пусть несут, пусть пушат. Иду к цели. Тут уже ничего не сделать. Я движим волей. Да это пиздец. Убил снайпер, убил. Ваша нижняя башня уничтожена. Блин, он пока дает просвет, сука, этот ебаный зверь. Все, добил. Иди за рампагой, иди. Иди за рампагой. Во, пришел, привет.
снайпер у нас рампа бы сделал, видели, да, все? Да, ебать, даже в эрке 1700 хп уже. Ай, бля. Ваши нижние казармы атакованы. Ваши нижние казармы уничтожены. У меня уж пятки обуглились. Ваши нижние казармы сгорели дотла. Ваша верхняя башня атакована. Ваша верхняя башня атакована. Идеальное убийство. Призрачный лим. Ваша центральная башня атакована. Так, это был первый килл, да? Ваша верхняя башня в огне. Когда, блядь, фантомка полезла уже нахуй. Под фонтан. Ваша центральная башня атакована. Ваша центральная башня уничтожена. Нормально. Здания сил тьмы укреплены. Вот что вообще за дисбаланс нахуй? Теперь фантомка уходит от ультет моей, блядь, просто прожав третий скилл. Это пиздец. Это разве нормально, блядь? Чему она уходит? Я просто в ахуе, если честно, с этой хуйней. Она в инвиз уходит же, и ты все равно ей урон наносишь. Ох, сука, спасибо, блядь. Никс, Никс. Никто не увидит. Никс, Никс. Я знаю, чего ты боишься. Никс. Блять, ваша центральная башня полыхает. Ваша верхняя башня полыхает. Мега килл! Ваша верхняя башня атакована. Здания сил света укреплены. Ваша центральная башня спалена до тла. Ваши центральные казармы уничтожены. Что такое? Жарковато стало. Killing spree! Double kill! Да первый, дай ты, ёб твою мать. Снайпер, ваши сука. Ваши центральные казармы малость подгорели.
Ваша верхняя башня уничтожена. Ваши верхние казармы атакованы. Ваши верхние казармы уничтожены. 100% репорт. 100% блядь, репорт. От верхних казарм остались одни врага, появились мега-крипы. Что ты делаешь? Бля, снайпер, ты такая кончита, пиздец, я в ахуе. Просто реально удали доту, хуеплёт, и все. Да иди нахуй, блядь. Понял? Ты и Тима, идите нахуй, можешь закидать репорт мне посрать на вас. Да ты будешь играть в лоу приоритете, 100% нахуй. Да мне вообще похуй, я поза... пойду. Просто с такими гандонами играть невозможно. В смысле, блядь, ты сам с собой играешь, что ли? В самом прямом, блядь, когда они просто гангают, а вы не помогаете даже никак, как тебе. Так уйди оттуда, нахуй, чё ты даун, блядь, ничего сделать не можешь? Ой, они меня трогают, блядь, наверное, я пойду и дальше буду фидить, блядь, что же мне делать? Да, ну да, мида, да, да? Идите нахуй, блядь, долбоёбы. Ваша крепость сейчас горит дотла. Нет, это вы игру слили. Вот сейчас у нас ни одной башни из саппортов, ни одна, да, блядь, сука. Лох твое имя, пидорас. Оставьте, блядь, саппорта. Нет, зачем, блядь, я же виноват только. Я должен сентри покупать, наверное. Ты удали, мне нормально, мне и так в кайф. Вашу крепость жгут? Я сказал, что центря поставьте, ебаные вы, блядь, уроды, сука. Нет, ну, нахуй надо. Дауны, блядь, пизду, на... короче, ладно. Я же виноват во всем. Вас... Только бы, блядь, вас больше не увидеть, ваша нахуй. Спасибо всем за игру. Идиоты, блядь. Победа сил тьмы. Репорт не поставили. Не поставили за долбозавара, блядь. Долбанутый, ёбнутый. Все репортите его, себе нахуй. Заебал репорт. Уже. Блять, вышли на слово игру. Блять, за что мне это? За что мне это? Ну почему мне репортов?